Есть бэха? Сталкер, постригай. Красавчик! Yeah. Есть! <звучит> да, опять пи. Все, хорошо, сейчас их убьем. Давай, красавчик. Принимайте! Мы yeah. yeah. uh, well, уже настали последствия. Мы же не хотим его Витаю, друзья! Мій позивний Абдула, я командир підрозділу Тера. Тера продовжує вести бої на Бахмутському напрямку у складі 3 ї окремої штурмової бригади. Продовжуємо нищити ворога за допомогою FPV-дронів. Хочу подякувати всім тим, хто допоміг нам зібрати на них кошти. А для тих, хто хоче долучитися, ми продовжуємо збирати на FPV-дрони. Силка на збір закріплена в описі до відео. Також у нас є Patreon і телеграм-канал. Власне... Ось ці дрони, надсучасний, надефективний інструмент, яким ми нищимо російську піхоту, яким ми нищимо російську техніку, поки що ворог нічого не може з цим зробити. Тому донатьте на підрозділ ТЕРА, донатьте Збройним силам України, тільки разом ми переможемо. Слава Україні! Як как би бы там ні було, я добро пам'ятаю. Ну, він звісно, хав, але но... пірати їдуть, смотри. Ти бачив? Да. Бахмутского. Донбасского бассейна. 這... Алло, алло. Алло, алло. А подскажите, вы на броне заезжали? Не, э -э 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 -э, на Урале. А на Урале, нехера себе. Мы просто на джипе. Там такие кучу колея такая, что мы там стрять. Потому что а мы только останемся все шансы заехать есть. Коля, у Коля Паша Нас там ожидают на сухом. На Ну давай, поехали. Бог помощь. Красавчик. Чуть -чуть. Будешь пробовать подняться? ты шо? Ты теперь мой любимый водитель. Красавчик. Слышишь, Дип теперь любимый наш водитель. Офрод. Красавчик. Вообще молодец. Поехали, он у уже. Молодец. А ты что-то ездил на джипах, там, нет? Не, не, я только на, ну, на приводе буксовал. Ну, а. как буксовал. Старался проехать по максимуму. С того, что возможно. Так у них же как раз FPV. Есть. Да, у них есть. И мы должны убить их fpv -шником. А они же, короче, понял любят снимать кино про все они я же я вам говорю они снимут кино про то как мы их убили если мы их убьем Скажешь. надо узнать сколько стоит сейчас нормальный автоматический дробовик и может реально оформить на всех ну огонь 4 дробовиков имеет шанс сбить дрон где? где наш коптер Где же, где же? Кто, кто я вас светаю. Привет. Мы застряли в гарном да. месте. Как раз и попи***ем. Хлопцы, я пришел к вам не с пустыми руками. Вам кавочка, а еще вам ананас. Смотрите, давайте выставимся. Потом я снаряжу диатоны и по типа диатонами я копра сел сделаем. А ти, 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 ти видиш? Да, опять піз з тої сторони очка. Все, хорошо, зараз їх об'ємо. Дрон грім від фонду небоперемоги з чудовим осколочно кумулятивним боєприпасом. Осколочний готов. Питання підключено, я в укритті. Взлітайте. Так, друзья, задача поразить пехоту. Если пехоты нету, то влетаете в РЭБ, в антенну РЭБа. Да, попередим, когда принимать. Ну, секунд, наверное, 30. Будьте готовы. дочка. в Да, в них все Что ты видишь? О, лучше. О, вот о, так, есть. Вот Вон, да. Давай, да, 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 давай. Только залети в него ровненько, если сможешь. Давай, красавчик, принимайте. Есть? Yeah! Yes? Yeah. Да? Yeah. Супер, yeah. красавчики! Ну чуть-чуть, видишь, вот чуть-чуть лах по скорости, чтобы их ага. именно убить вот Но мы сегодня их заебаем. Ну мы, там хорошие, там, Слушай, там осколок охуенный, там полтора килограмма на гексогене, Ох ты что? Там очень все мощно. На гексогене, да. Гекфол, на гекфоле. Там полтора метра такая вот. Это поклоняй, Это алтарь сатаны, блин. Там, первом, фольга, да. а -а -а. Друзья, по перехвату очко 3300. По нашей МФПВ. Ну, давай спрячемся. Пусть пролетит. Бля, не стоял так. Да, Павел, спрячься. Что ты его смотришь? Тупо дерзкие. Ну, сейчас будем бивать их дальше. Сейчас усатый дрон соберем еще один. Вот это, бля, усы залог победы. Усы, да? да? усы залог победы. Потому что все остальное постоянные. А вот что называешь, Скрутить усы, да? Скрутить усы, да. Павел, надо работать, сейчас лохи сладкие. Надо реально сейчас до да, поработать. От БЭП? Да. Ну, смотря какая бронетехника. Если... Ну, вообще будет любой бронетехники, просто мера разная. Если... Ну, типа, Бэху мы, если мы в нее влетим, Його проб'єт. Ось у нас стоїть на позиції 8-дюймовий дрон-Грім від благодійного фонду Небо Перемоги. Стоїть він з кумулятивним боєприпасом ПГ-7. Там їдуть піки бехи тому так, там все готово. Тому я готую його до бою, зараз він полетить. Сподіваюся, що все буде гаразд. В принципі, він у нас завжди долітав. Навіть на 10 кілометрів ми долетіли один із небагатьох дронів, який показує себе ефективно в умовах ребу на Бахмутському напрямку. Дрон запітан я в укриті. Все, дрон полетів. Так, чека вийшла. Що це коїться? А що зараз що, буде? Сталкер, что да. по целям? Да. Давайте, надо вам подтверждение поражения. Так, если нету цели, то не находим цели, чуть баражируем. Если типа понятно, что нет точку. То Пацаны, где Бэха? Скажи. Да. Лепки, скажите? А, про... За лепкой. Прям по дороге, прям по дороге идешь. Да, все, картинка Есть Беха? Да. Картинка. Прям по дороге, покажи ему. Смотри, смотри, говори куда да, лететь. Дальше за этим перекрестком. Прямо, за все этим время прямо. Метров 300. По дороге, ищи по дороге прямо, О, ли? Там лепки же... на перекрестке. Осторожно. Да, то есть высоту возьми. За этими да. лепками. Вот по дороге видим, прямо, давай. Видим, да? Вот где-то здесь должна быть. Осторожненько, не сильно газуй. Ищи ее. Это она на дороге прицелилась. Она? Да. Давай. Сталкер, спостерегай. Oh, Красавчик! Yes! Есть! Есть, дедок? Был взрыв! взрыв! Да, да. Круто, круто! Ну, у меня, короче, все. У меня восьмерки с камулями, все. Я ну, туда не долетаю. Это как дрон мне долетает. Все, мы потратились. И у нас остались только маломощные. Дип, с нашей стороны на диатончике в очко. Да? Вот скажите. Не, ну, я спрашиваю, сможешь, не сможешь? Uh -huh. По связи, что думаешь, сможем? Да, мы же Слушай, но ну если оно больше ни на что не способно, если мы с той стороны не можем, так? С той стороны? Там не можем. С той стороны. Ну мы только что. Смотрите, друзья, у нас осталось два диатона. Диатон с той стороны сможет, ну точно так же как и тот. Давай попробуем. Два их ебать а там будем О, смотреть. Хотя бы будет э, фидбэк. Вуза, да, да, ничего не да. ясно. У... Я сейчас все попроверяю. Смотри, Дип, я выставляю антенну в ровень с камерой. Если когда летишь, что камера смотрит. Чуть-чуть под наклоном. чуть у Я понял, я понимаю, я понял, что ты решишь. Но уже настали последствия. Мы же не хотим его ну, вроде Разумное решение. Занятое укрытие. Мияк сразу, когда первый прилетел, я понял, что. О, держи. Еще надо кое-что сделать. чтобы не просто волосится. Еще вот так делают. Иногда. Не дай боже, сюда прилететь. Майна не будет. То... то... они видели, что я холощу, понял? И решили, что я, типа... Не, типа агрессия, понял? Они я через атаку иду, они нагрелись. да чтоб ты, курва, уже скис. Нахуй, будет. Да. Все так было, блядь, заебал. Нормально же, да, общались. Нормально, нормально же общались. Да, нормально же общались. общались раз... да. Так, ну, блядь, что родича твоего было, что ты, блядь. Так-с. Смотрите, я уже все принес, как и для я дня. Я знаю, как сделать я это. У меня визуал тот, который у нас есть. В день как у него есть визуальное позиционирование, это тоже круто. А ночью он в стратосферу лежит. Да, в ночью в стратосферу. Ну, Ебал на Outel э, Crossfire, полетник, б... и получаем... И, на... и тротила 200 грамм. <laughs> и чуть -чуть получаем так, да? мега, блядь, дрон а... с теплоком, потому что Crossfire хуй задавишь там. Да Та не задавишь, он просто теряется, блядь. Потому что у него э, полет, ну у него типа полетный протокол хуй. Он, да. он где-то там говорит, что ему надо понимать что-то, что у него на земле теряет же порез и начинает ориентироваться по земле. Немає, все, я и... говорю, от FPV туда Crossfire.

А у меня тут кофеек заначен на машинке. Чек, смотри, открытый, причем не разлился. Спасибо. <з autorisation> <зый simulations> да. <mayaanja> да. Нет, поразило. Враженный комплекс самоса. Беспилотчик, да? Беспилотник. ПВО, кстати.